Ну вот, в принципе, закончены работы по строительству водоема объемом 20 кубических метров. Устройство водопада Альпийской горки. Использована система фильтрации АКВЛ с расчетом на 30 кубов. Насос 7,5 кубов в час. И насос на водопад. Растения только высажены, почвопокровные, не разрастутся, бресклет будет свисать с горки. В общем, должно быть красиво. По идее. Запущена рыба, так называемые карп-кои. Он красненький, интересуется новопосаженными кувшинками. $10 дней работы, $7000 и счастье. Вот такое вот. По периметру уложена террасная доска производства Финляндии. Которая не боится влаги. Скрыта маслом осмо на основе натурального лена.